Девочки, всем привет! Сейчас буду делать очень-очень легкий салат из баклажана. Сейчас закину их в кипящую воду и поварю буквально 5 минут. Дальше вам все покажу и расскажу. Здесь у меня 2 больших баклажана, сейчас третий тоже добавлю. Вот так крупненько нарезали. Сейчас добавим туда же в кастрюльку. Варится 5 минут и все становится. Все, сейчас сливаю воду. 5 минут уже прошло. Помыла зелень, пучок петрушки. Нужен вообще-то пучок укропа, но у меня не было. Вот подружка прислала чуть-чуть, что у нее осталось. Когда была на рынке, купила петрушку, щавель, а у этой женщины укропа не было, и в другом месте купить я забыла. Пока наши баклажанчики остывают, мы нарежем чеснок. У меня уже был почищен. В общем, сегодня я буду делать небольшую порцию, просто для себя, а завтра сделаю, чтобы положить в банки и закатать на зиму. Сейчас нарежем чуть-чуть острого перчика по вкусу. Добавим соль, перец. Сейчас добавим уксус и растительное масло. И все перемешаем. Все, наш салат готов. Но можно добавить сюда болгарский перец и свежие помидорчики, что я и сделаю для мамы. Я думаю, что ей понравится. А самое интересное, знаете, что я не люблю ни баклажаны, ни зелень. Буду готовить в банках на зиму для гостей и для своей подружки. Она у меня любит баклажанчики. А вот и второй вариант нашего салата. Добавила болгарский перец, лучок. Сейчас добавлю помидорики. Вот уже нарезала. И добавила помидорики. Вернее, крупненькие помидоры. Снова посолила чуть-чуть и поперчила. А так добавляйте все приправы, специи, которые вы любите. Честно сказать, я вообще люблю только соль и черный перец. И этот салат можно хранить в холодильнике 2-3 недели. А если хотите сделать на зиму, то просто простерилизовать минут 15 в баночках, в кастрюле и закрыть крышечками. Вот и все. Готовьте с удовольствием, кушайте с аппетитом. Всем хорошего вечера, кругу своих семей. Всем отличного настроения. Берегите себя и своих близких. Если салат чуть-чуть настоится, он будет вообще вкусный. Всем приятного аппетита.